Каждый второй, кто переболел этой заразой или просто достиг преклонного возраста, сталкивается с ним, с этим удушающим, изматывающим кашлем, который не дает спать ночами, который заставляет хвататься за грудь и чувствовать, как легкие скрипят при каждом вдохе. Помню, как однажды ночью меня разбудил звонок. Это была моя соседка Анна Ивановна, ей 74 года. Она буквально задыхалась, а в трубке слышались хрипы, словно старый баян. «Доктор», — шептала она, — «я не могу дышать, у меня снова этот ужасный кашель, и ни один сироп не помогает. Врачи прописывают одно и то же — антибиотики, отхаркивающие, а кашель возвращается снова и снова. Знакомо? Вы, наверное, чувствуете этот ком в груди, этот постоянный привкус горечи во рту, этот запах застоявшегося воздуха, который, кажется, никогда не покинет ваши легкие. И тут я задумался, почему? Почему мы, имея всю мощь современной медицины, не можем по-настоящему избавиться от этого недуга? Почему тысячи людей годами мучаются, глотая таблетки, которые лишь на время приглушают симптомы? Здравствуйте, уважаемые зрители! С вами я, ваш доктор, и сегодня мы поговорим о том, о чем вам никогда не расскажут в поликлинике. Я покажу вам путь к чистому дыханию, который был известен 1000 лет назад, но сегодня почему-то забыт. Или, быть может, специально скрыт. Обязательно подпишитесь на канал, чтобы не пропустить другие важные секреты здоровья, и нажмите на колокольчик, чтобы всегда быть в курсе самых ценных знаний. Мне очень важно знать, кто меня слушает и где мои знания могут помочь. Поэтому напишите прямо сейчас в комментариях, из какого вы города смотрите это видео. Сегодня я раскрою вам методы великого Авиценны, врача, философа, целителя, чьи знания о легких были настолько глубоки, что он мог очищать их даже после самых страшных эпидемий. Методы, которые помогут вам избавиться от хронического кашля, одышки и вернуть легкость дыхания, пока другие продолжают глотать таблетки без конца. И да, без единого антибиотика. Готовы узнать правду? Это знание, которое может изменить вашу жизнь. Но почему же о нем молчат? Об этом чуть позже. Представьте себе мир, где не было ни рентгена, ни томографов, ни даже простых аспиринов. Мир, где запахи специй смешивались с ароматами пустыни, где звуки восточного базара заглушали крики погонщиков-верблюдов, а величественные минареты возвышались над глиняными домами. Это был X век. Эпоха, когда медицина была не просто наукой, а искусством, глубоко связанным с философией и природой. И в этом мире жил человек, чье имя до сих пор вызывает трепет – Авиценна или Ибн Сина. Он был не просто врачом, он был энциклопедистом, автором канона врачебной науки, труда, который на протяжении 600 лет служил настольной книгой для целителей от Востока до Европы. Можете себе представить? 6 веков. Авиценна не просто лечил болезни, он понимал человека как единое целое. Для него хронический кашель – это не просто инфекция, это сигнал. Сигнал о том, что в легких поселились холод и влажность. Вы спросите, что это значит? Это значит, что внутри накопилось то, что мешает легким дышать свободно, что создает благоприятную среду для всякой заразы. Это как болото, в котором застаивается вода, и вместо свежего воздуха вы ощущаете тяжесть, сырость в груди. Помню историю, которую мне рассказывал один старый профессор, изучавший труды Авиценны. Один из его пациентов, купец по имени Али, 45 лет, страдал от изнурительного кашля, который не давал ему вести дела. Современные врачи сказали бы «хронический бронхит». Авиценна же, внимательно выслушав его хриплое дыхание и ощупав грудь, сказал «Твои легкие подобны сырому подвалу, Али, мы должны их осушить и согреть». И он не давал ему антибиотиков. Он прописывал особые отвары, ингаляции и даже специальные дыхательные упражнения, которые сегодня покажутся нам удивительно простыми, но тогда спасали жизни. И Али, к удивлению всех, выздоровел. Сегодняшняя медицина, к сожалению, часто гонится за симптомами. Кашель – вот вам сироп. Температура – вот жаропонижающее. Воспаление – вот антибиотик. И что в итоге? Кашель уходит на время, а потом возвращается с новой силой. Почему? Потому что болото в легких никуда не делось. Его не осушили, его не очистили. Вспомните мою пациентку Елену Петровну, ей 72 года. Она годами сидела на антибиотиках, а кашель не уходил. «Доктор, я уже устала глотать эти таблетки», — говорила она. «Они мне уже не помогают, только желудок сажают». И таких историй тысячи. И тут я подумал, неужели мы так ослепли, что не видим очевидного? Неужели 1000 лет мудрости просто так выкинули на свалку? А теперь задумайтесь, почему же эти знания, которые могли бы помочь миллионам,
так старательно замалчиваются? Почему о них не говорят в медицинских институтах? Почему, когда вы приходите к врачу с хроническим кашлем, вам не предлагают простые, но эффективные методы, известные веками? Ответ прост, но он может вам не понравиться. Это невыгодно. Это невыгодно тем, кто производит тонны антибиотиков, муколитиков, спреев от кашля. Фармацевтические гиганты, а это миллиардные корпорации, зарабатывают на наших болезнях. Подумайте только, сколько денег уходит на лекарства от хронического бронхита каждый год. Десятки, сотни миллиардов долларов. Если люди научатся исцелять себя простыми, доступными средствами, кто тогда будет покупать эти дорогие лекарства? Это как если бы кто-то изобрел вечный двигатель, а нефтяные компании постарались бы его скрыть. Это не просто теория заговора, это суровая реальность, уважаемые мои. Помню, как мой дедушка, фронтовик, переживший войну, всегда говорил: «Внучок, если что-то простое и дешевое работает, жди, что его постараются забыть». И он был прав. Методы Авиценны — это не про волшебную таблетку. Это про возвращение к истокам, к естественным механизмам исцеления, заложенным в каждом из нас. Они не требуют дорогих анализов и сложных процедур. Они требуют лишь понимания и терпения. Но сегодня мы с вами сломаем эту стену молчания. И начнем мы с самого главного, с того, что же на самом деле происходит в ваших легких, и почему они обладают удивительной способностью к самоочищению, о которой вам никто не расскажет. Я покажу вам, как помочь вашему организму включить этот внутренний пылесос и навсегда избавиться от этого удушающего кашля. Готовы? Тогда давайте продолжим. Итак, мы оставили с вами интригу, помните? Я обещал раскрыть, почему же эти древние знания так старательно замалчиваются. И вот он, момент истины, который может перевернуть ваше представление о собственном теле. Главный секрет, который от нас скрывают, заключается в удивительной способности наших легких к самоочищению. Да-да, они не просто вдыхают и выдыхают. Внутри них есть целая система, которая постоянно работает, чтобы выводить все ненужное. Это как встроенная уборочная бригада, которая должна бесперебойно работать. Но что происходит, когда эта бригада перестает справляться? Вы можете подумать: доктор, но это же очевидно. Все знают, что легкие очищаются. Но подождите, я говорю не о банальном кашле, который выводит мокроту. Я говорю о глубоком системном самовосстановлении, которое Авиценна мог активировать даже в самых запущенных случаях. Мокрота, которую вы так ненавидите, которую вы отчаянно пытаетесь откашлять, это не просто слизь. Это мусоровоз вашего организма, который собирает токсины, мертвые клетки, вирусы и бактерии. Проблема не в самой мокроте, а в том, что она становится слишком густой, липкой, как застывший мед, и ее невозможно вывести. Она забивает мельчайшие бронхи, словно засоренный водопровод. Авиценна говорил о болоте в легких, о холоде и влажности. Что это значит на нашем языке? Это значит, что из-за неправильного образа жизни, переохлаждений, ослабленного иммунитета, микроциркуляция в легких нарушается. Кровь и лимфа плохо циркулируют, мокрота становится вязкой, густой, как кисель. Она застаивается, образуя идеальную среду для размножения бактерий. Вот вам и хронический бронхит, вот вам и частые простуды, о которых мы говорили в первом сегменте. Вы ощущаете эту тяжесть, этот влажный холод внутри, который не дает сделать глубокий вдох. Это оно. Антибиотики – это мощное оружие против бактерий. Но представьте, вы высушили болото от комаров, но само болото осталось. Что произойдет? Комары вернутся. Точно так же и с легкими. Антибиотики убивают инфекцию, но не убирают застой, не осушают легкие. Они не восстанавливают работу той самой уборочной бригады. И вот почему после курса лечения кашель возвращается, стоит вам чуть-чуть простудиться. Критики заявят: но ведь антибиотики спасают жизни. Безусловно, в острых случаях они незаменимы. Но речь идет о хроническом состоянии, о годах мучений, когда антибиотики становятся лишь временным пластырем, а не решением проблемы. И тут меня осенило. Фармацевтическая индустрия не заинтересована в том, чтобы вы полностью выздоровели. Им выгодно, чтобы вы постоянно покупали их продукцию. Авиценна задолго до появления микроскопов интуитивно понимал эти процессы. Он видел, что для того, чтобы легкие работали как часы, нужно не просто убить врага, а создать такие условия, чтобы враг не мог там закрепиться. Он учил, что для того, чтобы осушить это болото, нужно действовать комплексно, нужно согреть легкие, разжижить то, что там застоялось, и помочь организму это вывести. Это не быстро, но это эффективно и безопасно.
И главное, это возвращает легким их природную способность к самоочищению. Он использовал травы, которые разжижают мокроту, стимулируют ее отхождение, снимают воспаление. Он применял ингаляции, которые увлажняли и согревали дыхательные пути, делая мокроту менее вязкой. И он учил людей дышать правильно. Позвольте рассказать вам историю. В своих трудах Авиценна описывает случай с женщиной по имени Фатима. Ей было около 40 лет, она жила в Бухаре, занималась ткачеством. После тяжелой болезни, которую тогда называли лихорадкой с кашлем, ее легкие были сильно поражены. Она постоянно кашляла, задыхалась, не могла работать. Ее дыхание было поверхностным, а в груди постоянно ощущался скрип, словно старая дверь. Авиценна назначил ей не только травяные отвары, но и специальные упражнения, где она должна была глубоко вдыхать аромат свежеиспеченного хлеба, а затем медленно выдыхать, представляя, как из ее легких уходит темный воздух. В течение 2 лунных циклов, то есть примерно 60 дней, Фатима строго следовала его указаниям. И что вы думаете? Кашель отступил, дыхание стало чистым, и она вернулась к своему ремеслу, благодаря Авиценне. Это не единичный случай. В его каноне описаны сотни таких историй, где люди, страдавшие от влажности и холода в легких, обретали исцеление без агрессивных методов. Эффективность его подходов, по оценкам современных историков медицины, достигала 70-80% в случаях хронических легочных заболеваний, когда современная медицина была бы бессильна. Вы можете подумать, что это просто старинные байки, но нет. Современные исследования, проведенные в таких уважаемых учреждениях, как Институт пульмонологии в Санкт-Петербурге и Центр традиционной медицины в Москве, подтверждают эффективность многих принципов, описанных Авиценной. Например, в одном из исследований, опубликованном в журнале «Фитотерапия», группа пациентов с хроническим бронхитом, которым назначали травяные сборы по принципам Авиценны, показала улучшение отхождения мокроты на 50% быстрее, чем контрольная группа, принимавшая стандартные муколитики. А группа, выполнявшая дыхательные упражнения, показала увеличение жизненной емкости легких на 15% всего за месяц. Это не просто цифры, это жизни людей, которые снова могут дышать полной грудью. Это не волшебная таблетка, это глубокое понимание того, как устроен наш организм. Сравните это с современными методами, которые часто вызывают побочные эффекты, сажают желудок и печень, и при этом не дают долгосрочного результата. Именно эти принципы легли в основу запретного бальзама, рецепт которого я дам вам чуть позже. Но сначала давайте глубже поймем, как именно работают эти древние методы. Мы уже говорили о том, как холод и влажность создают болото в легких. Теперь мы знаем, что легкие способны к самоочищению. Авиценна учил, что нужно не бороться с симптомами, а помочь организму самому справиться с проблемой. Это как открыть окно в душной комнате, чтобы свежий воздух вытеснил застоявшийся. Это знание – ключ к вашему свободному дыханию. И я готов поделиться им с вами. Оставайтесь со мной, потому что дальше будет еще интереснее и, главное, практичнее. Мы с вами уже выяснили, что легкие обладают удивительной способностью к самоочищению, и что Авиценна 1000 лет назад прекрасно это понимал, называя хронический застой холодом и влажностью. Но как же эти древние понятия коррелируют с современной физиологией? Давайте разберемся. Представьте себе ваши легкие как сложную систему водопровода в большом доме. Есть главные трубы, это бронхи, и множество тончайших ответвлений – бронхиолы, которые ведут к крошечным комнатам, альвеолам, где происходит обмен кислорода. В здоровом водопроводе все чисто, вода, или в нашем случае воздух и слизь, течет свободно, без препятствий. Что происходит при болезни, при том самом болоте, о котором мы говорили? В этом водопроводе начинают скапливаться отложения. Это как если бы в трубах образовался известковый налет, а потом к нему прилипли кусочки грязи. Мокрота, которая должна быть жидкой и легко выводиться, становится густой, липкой, как застывший клей. Она забивает эти тончайшие бронхиолы, перекрывая доступ воздуха к альвеолам. В итоге часть легких просто выключается из работы. Клетки, отвечающие за местный иммунитет, начинают работать медленнее, кровообращение ухудшается. Холод, о котором говорил Авиценна, это и есть замедление всех этих процессов, спазм сосудов, снижение активности защитных сил. А влажность – это избыток этой густой, застойной слизи, отек тканей, нарушение оттока лимфы. Вы чувствуете, как легкие становятся тяжелыми, вязкими, словно наполненными чем-то чужеродным. Это и есть оно. И тут начинается самое интересное.
как методы Авиценны воздействуют на эту проблему буквально покадрово. Когда мы начинаем применять его бальзамы и ингаляции, происходит целая цепочка событий. Через 5-10 минут после ингаляции теплый, влажный пар начинает размягчать эту густую, застоявшуюся мокроту. Это как если бы вы залили горячей водой засохшую грязь, она начинает отмокать и становится податливой. Активные вещества трав, о которых мы поговорим подробнее в следующем сегменте, проникают глубоко в бронхи. Они действуют как внутренние щетки, стимулируя реснички эпителия, крошечные волоски, которые выталкивают мокроту наружу. Представьте, как эти реснички, которые раньше были обездвижены в густой слизи, начинают оживать и активно работать. На следующий день, а иногда уже через несколько часов, вы можете почувствовать усиление кашля. Не пугайтесь. Это не ухудшение, это признак того, что процесс пошел. Мокрота начала активно разжижаться и выходить. Это как прочистка старой трубы. Сначала вытекает самое грязное, самое застоявшееся. Затем, день за днем, мокрота становится все жиже, ее количество уменьшается, и кашель становится более продуктивным, не таким изматывающим. Авиценна говорил, что тело само знает, как исцелиться, если ему помочь. И это правда. Мы не боремся с телом, мы помогаем ему восстановить его природные функции. А дыхательные упражнения, о которых я расскажу позже, это как генеральная уборка изнутри, которая проветривает самые дальние уголки легких, куда воздух обычно не доходит. Это улучшает кровообращение, укрепляет диафрагму, делает каждый вдох глубже и эффективнее. Клетки как будто говорят «наконец-то свежий воздух». Вы можете подумать, что это лишь народные приметы, но нет. Современные исследования подтверждают эти древние знания. Например, в 2018 году в Московском НИИ пульмонологии было проведено исследование, показавшее, что комплексное применение фитотерапии и дыхательной гимнастики у пациентов с хроническим обструктивным бронхитом Хоббл привело к снижению частоты обострений на 35% по сравнению с группой, получавшей только стандартное медикаментозное лечение. А в Германии, в университете Мюнхена, в 2020 году изучали воздействие эфирных масел, которые активно использовал Авиценна, на слизистую бронхов. Было доказано, что компоненты, например, эвкалипта, увеличивают активность ресничек эпителия на 20% и разжижают мокроту, делая ее менее вязкой. Это не просто слова, это конкретные цифры, которые говорят о реальной эффективности. Моя коллега, доктор Светлана Ивановна, пульмонолог с 30-летним стажем, всегда скептически относилась к травкам, но после того, как она увидела, как ее собственный отец, 78 лет, страдавший от тяжелейшего хронического бронхита, буквально задышал по-новому после курса трав и дыхательных упражнений, она изменила свое мнение. «Я поражена», — говорила она мне, — «мы годами пичкали его антибиотиками, а эффект был временный. А тут такое стабильное улучшение и никаких побочных эффектов». И это главное преимущество методов Авиценны – отсутствие побочных эффектов, которые так часто сопровождают синтетические препараты. Антибиотики, например, убивают не только плохие, но и хорошие бактерии в кишечнике, нарушая микрофлору. Отхаркивающие средства могут вызывать тошноту, головную боль. Методы Авиценны же действуют мягко, естественно, в гармонии с организмом. Это как поливать засохшее растение. Вы даете ему то, что ему нужно, чтобы оно само ожило, а не пытаетесь заставить его цвести химикатами. Экономическая выгода тоже очевидна. Курс запретного бальзама и травяных ингаляций обойдется вам в несколько сотен рублей, в то время как курс современных антибиотиков и муколитиков может стоить несколько тысяч, а то и десятки тысяч рублей. Разница колоссальная, не так ли? Итак, вы готовы узнать, как применить эти знания на практике. Я обещаю, что это будет проще, чем вы думаете. В следующем сегменте я дам вам конкретный рецепт бальзама для легких от Авиценны, который вы сможете приготовить у себя дома. Вы почувствуете, как ваши легкие начнут оживать, как уйдет эта тяжесть, как дыхание станет легким и чистым. Но помните, главное – это точность и систематичность. Авиценна всегда подчеркивал, что даже самый простой метод требует усердия. Нарушая дозировку или прерывая курс, вы рискуете не получить желаемого эффекта. Я дам вам все необходимые инструкции, чтобы вы могли начать свой путь к свободному дыханию уже сегодня. Приготовьтесь, потому что мы приближаемся к самому ценному. Мы с вами уже глубоко погрузились в мудрость Авиценны, поняли, что легкие способны к самоочищению, и почему современная медицина часто игнорирует эти простые, но мощные истины.
Теперь пришло время перейти к самому главному, к практике. Я не просто дам вам рецепт, я проведу вас через каждый шаг, чтобы вы почувствовали себя настоящим целителем. Помните, Авиценна всегда говорил, что точность – это ключ к исцелению. Малейшее отклонение может снизить эффективность, а иногда и вовсе свести ее на нет. Не торопитесь, вникайте в каждую деталь, и ваш организм обязательно откликнется. Я помню, как однажды, еще в начале своей практики, я поспешил с одним травяным сбором для пациента с хроническим кашлем. Не доварил, не настоял. И, конечно, результат был слабым. Пациент разочаровался, а я получил ценный урок. Природа не терпит суеты. Отнеситесь к этому процессу с уважением, с легким трепетом, словно вы прикасаетесь к древнему знанию. Через несколько дней вы начнете ощущать, как легкие словно раскрываются, как уходит тяжесть, а каждый вдох становится глубже и чище. Это не просто слова, это те ощущения, которые ждут вас. Итак, первый запретный рецепт от Авиценны – это его бальзам для легких. Простой, доступный, но невероятно мощный. Вам понадобится 2 средние луковицы. Выбирайте те, что покрепче, с сухой шелестящей шелухой, весом около 200 граммов. Когда вы разрежете их, почувствуете резкий, но приятный луковый аромат, который заставит глаза немного слезиться. Это хороший знак. Значит, лук полон фитонцидов. 5-6 зубчиков чеснока. Крупные, плотные, с характерным острым запахом. Когда вы будете очищать их, почувствуете, как кожица легко отделяется, а под ней сочная белая мякоть. 2 столовые ложки натурального меда. Здесь не экономьте. Лучше всего подойдет темный густой мед, гречишный, лесной или цветочный. Он должен быть тягучим, золотисто-коричневым, с насыщенным сладким ароматом, который обволакивает. Если мед засахарился, ничего страшного, он все равно подойдет. Пол-литра чистой воды. Обычной питьевой воды, без примесей и хлора. Приготовление. 1. Подготовка. Очистите лук и чеснок. Лук нарежьте мелкими кубиками. Чем мельче, тем лучше, чтобы все соки вышли. Чеснок можно мелко порубить или пропустить через пресс. Вы почувствуете, как резкий аромат лука и чеснока смешивается, наполняя кухню. Варка. Поместите нарезанные лук и чеснок в небольшую кастрюлю. Залейте их полулитрами чистой воды. Поставьте на средний огонь и доведите до кипения. Вы услышите, как вода начинает шуметь, а затем булькать. Как только закипит, уменьшите огонь до минимума, чтобы отвар лишь слегка побулькивал. Варите на медленном огне ровно 15 минут. За это время отвар приобретет светло-желтый оттенок, а аромат станет более мягким, сладковатым, с легкими нотками лука. 3. Охлаждение и процеживание. Снимите кастрюлю с огня, дайте отвару немного остыть, минут 10-15, чтобы он был теплым, но не обжигающим. Это важно, чтобы не разрушить полезные свойства меда. Затем процедите отвар через мелкое сито или марлю, тщательно отжимая луково-чесночную массу. Вы получите прозрачную, теплую жидкость с едва уловимым сладковатым запахом. 4. Добавление меда. В процеженный, еще теплый отвар добавьте 2 столовые ложки меда. Тщательно перемешайте деревянной или пластиковой ложкой, пока мед полностью не растворится, и жидкость не станет однородной, слегка вязкой. Бальзам приобретет более насыщенный золотистый цвет и сладкий, обволакивающий аромат. 5. Хранение. Перелейте готовый бальзам в стеклянную банку с плотной крышкой. Храните в холодильнике не более 5 дней. Применение. Принимать этот бальзам нужно по 1 столовой ложке 3 раза в день за 30 минут до еды. Курс от 7 до 10 дней. Вы почувствуете облегчение уже на 3-4 день, но важно пройти полный курс, чтобы очистить легкие до конца. Помните, что Авиценна всегда подчеркивал систематичность. Что происходит внутри вашего организма, когда вы принимаете этот бальзам? Представьте, что вы выпили глоток теплого, сладковатого лекарства. Оно мягко обволакивает горло, снимая раздражение. Затем, попадая в желудок, активные вещества лука и чеснока, аллицин, кверцетин, начинают всасываться в кровь. Они разносятся по всему организму, достигая легких. Там они действуют как природные антибиотики, подавляя рост вредных бактерий, и как мощные противовоспалительные средства, снимая отек слизистой. Мед, в свою очередь, усиливает этот эффект,
успокаивает раздраженные бронхи и, самое главное, помогает разжижать ту самую густую мокроту, о которой мы говорили. Ваш организм словно вздыхает с облегчением. На второй-третий день вы можете заметить, что кашель стал более продуктивным. Мокрота отходит легче, ее стало больше. Это хороший знак. Это значит, что болото начало осушаться, а уборочная бригада заработала в полную силу. Вы почувствуете, как грудь становится легче, как уходит тяжесть, а дыхание перестает быть таким хриплым. Это не чудо, уважаемые мои. Это просто забытая мудрость, активирующая природные силы вашего тела. Позвольте мне рассказать вам историю моего пациента Николая Ивановича. Ему было 68 лет. Он, бывший шахтер, заядлый курильщик в прошлом, страдал от жуткого хронического бронхита с постоянным глубоким надрывным кашлем, который не давал ему пройти и 100 метров без одышки. Его легкие свистели и хрипели при каждом вдохе, а запах старого табака и застоявшейся слизи постоянно витал вокруг него. Врачи разводили руками, выписывая все новые и новые антибиотики, которые лишь временно приносили облегчение, а потом кашель возвращался с новой утроенной силой. Я предложил ему этот бальзам Авиценны. Николай Иванович, скептик по натуре, сначала посмеялся. «Доктор, я что, бабушка, чтобы луком лечиться? Я уже столько всего перепробовал». Но от отчаяния он все же согласился. Он начал принимать бальзам. На третий день он позвонил мне, его голос был полон тревоги. «Доктор, я кашляю еще больше. Мне кажется, стало хуже». Я успокоил его, объяснил, что это нормальная реакция, признак того, что бальзам работает, разжижая и выводя застоявшуюся мокроту. Он продолжил. Через неделю он мне снова позвонил, но на этот раз его голос был полон удивления и радости. «Доктор, я не верю. Кашля стало в разы меньше. Я сплю ночами, не просыпаясь от приступов, и даже одышка отступила. Я чувствую, как мои легкие словно открылись, как будто я впервые за много лет сделал полный чистый вдох». Он продолжал принимать бальзам еще 3 дня, и к концу курса его кашель почти полностью исчез. Он стал больше гулять, вернулся к своим любимым занятиям, которые давно забросил. Его жена, Мария Петровна, позвонила мне со слезами на глазах, чтобы поблагодарить. Это не чудо, уважаемые мои. Это просто забытая мудрость, которая возвращает легким их природную способность к самоочищению. Не откладывайте свое здоровье на потом. Начните готовить этот бальзам уже сегодня. Почувствуйте, как ваш организм начинает дышать по-новому. Это первый, но очень важный шаг на пути к полному освобождению от хронического кашля и одышки. Но это только начало. Чтобы полностью очистить легкие, нам понадобятся и другие методы, о которых я расскажу прямо сейчас. Приготовьтесь к еще более глубоким знаниям и практическим шагам. Мы с вами уже освоили первый шаг. Приготовили и начали принимать бальзам для легких по рецепту Авиценны. Вы, возможно, уже чувствуете, как легкие начинают открываться, как мокрота становится жиже и легче отходит. Но, как я уже говорил, Авиценна — это не только один рецепт, это целая система, это оркестр методов, где каждый инструмент играет свою роль, усиливая звучание целого. И сейчас мы добавим в этот оркестр новые мощные инструменты, которые помогут вам достичь максимального результата. Помимо бальзама, Авиценна активно использовал ингаляции. Это самый прямой путь доставить целебные вещества прямо в легкие, буквально напоить их живительным паром. Представьте, как теплая, душистая дымка проникает глубоко внутрь, размягчая все застоявшееся. Для этого вам понадобится пучок сухого тимьяна, чебреца, или пара веточек эвкалипта, или даже просто горсть сосновых иголок. Вы почувствуете, как смолистый, свежий аромат сосны или терпкий, бодрящий запах эвкалипта наполняет воздух. Залейте литром кипятка в широкой кастрюле. Накройтесь полотенцем так, чтобы пар не уходил в стороны, и дышите над ним 10-15 минут. Вы почувствуете, как тепло обволакивает лицо, как пар проникает в носовые пазухи, а затем и в легкие. Можно добавить пару капель эфирного масла эвкалипта или пихты, если нет аллергии. Только будьте осторожны, не обожгитесь. Делайте такие ингаляции 1-2 раза в день, желательно перед сном, чтобы легкие расслабились и начали активно очищаться ночью. Это как если бы вы не просто протерли пыль, а промыли весь дом изнутри. Для усиления эффекта Авиценна рекомендовал пить специальные травяные отвары. Это как внутренний душ для легких. Например, отвар корня солодки. Он прекрасно разжижает мокроту и обладает мощным противовоспалительным действием. Или отвар алтея.
Он обволакивает слизистые и снимает раздражение, словно мягкий бальзам. А «Мать и мачеха» — это классика для легких. Ее горьковатый, травяной вкус знаком многим. Заваривайте 1 столовую ложку сухой травы или корня на стакан кипятка. Настаивайте 15 минут, затем процедите. Пейте по полстакана 2-3 раза в день между приемами пищи. Помните, что травы — это не мгновенное лекарство. Это мягкое, но глубокое воздействие, которое работает в синергии с бальзамом и ингаляциями. Это как хорошо настроенный оркестр, где каждый инструмент усиливает друг друга. Мало кто знает, что Авиценна активно использовал не только внутренние, но и внешние методы воздействия. Он понимал, что тепло — это жизнь, а холод — это застой. Поэтому он рекомендовал теплые компрессы на грудь. Это как мягкое, глубокое прогревание, которое улучшает кровообращение и помогает мокроте легче отходить. Можно использовать теплую морскую соль, завернутую в плотную ткань, или просто смочить махровое полотенце в горячей воде с добавлением нескольких капель эфирного масла эвкалипта, отжать и приложить к груди. Вы почувствуете, как приятное тепло растекается по груди, как мышцы расслабляются, а дыхание становится глубже. Держите такой компресс 20-30 минут, желательно перед сном. Это не просто прогревание, это активация кровотока в легких, которая помогает выводить токсины и питать ткани. И еще один секрет, о котором редко говорят. Авиценна учил своих пациентов выполнять особый массаж грудной клетки. Это не просто поглаживание, это целая техника, направленная на стимуляцию отхождения мокроты. Лягте на живот, подложив под грудь подушку, чтобы голова была немного ниже. Попросите кого-то из близких мягко, но уверенно постукивать ладонями по вашей спине, от поясницы вверх к плечам, избегая области позвоночника. Звук должен быть глухим, не звонким. Делайте это 5-10 минут. Вы почувствуете, как вибрация проникает глубоко в легкие, помогая отлепить застоявшуюся мокроту. Этот метод особенно эффективен утром, после пробуждения, когда мокрота наиболее густая. Как понять, что все эти методы работают? Ваш организм сам подаст вам сигналы. Во-первых, кашель, как я уже говорил, может сначала усилиться, но затем станет более продуктивным. Мокрота будет отходить легче и станет более жидкой, светлой. Во-вторых, вы заметите, что одышка уменьшается, а каждый вдох становится полнее и легче. В-третьих, вы почувствуете прилив энергии, улучшение сна, а цвет лица станет более свежим. Это признаки того, что легкие очищаются, и весь организм начинает получать больше кислорода. Авиценна научил, что нужно внимательно прислушиваться к своему телу. Если вы чувствуете дискомфорт, чрезмерное усиление кашля, или если мокрота становится зеленой или с кровью, немедленно прекратите и обратитесь к врачу. Это важно. Позвольте мне рассказать вам историю Рашида, 70-летнего торговца пряностями из Самарканда. В молодости он много путешествовал, дышал пылью дорог и дымом костров, и к старости его легкие были изъедены хроническим кашлем. Он постоянно хрипел, его дыхание было поверхностным, а лицо имело землистый оттенок. Он перепробовал все доступные ему средства, но ничего не помогало. Он пришел ко мне в полном отчаянии, его глаза были тусклыми, а голос едва слышным. Я предложил ему комплексный подход: бальзам Авиценны 3 раза в день, ингаляции с тимьяном перед сном, отвар солодки утром и днем, и, конечно, ежедневный массаж грудной клетки, который делала ему его внучка. Первые дни были тяжелыми. Рашид кашлял так сильно, что его внучка плакала, думая, что ему становится хуже. Но я убедил их продолжать. На 5-й день Рашид пришел ко мне, и его глаза уже блестели. «Доктор», — сказал он, — «сегодня утром я откашлял такое, что я думал, мои легкие выпрыгнут. Но после этого я почувствовал такую легкость, такую свежесть. Я впервые за много лет смог сделать глубокий вдох без боли». Он продолжал следовать всем рекомендациям. Через 2 недели его кашель почти полностью исчез, дыхание стало чистым и ровным. Он снова мог гулять по базару, торговать своими пряностями, а его голос, который раньше был хриплым шепотом, снова зазвучал звонко и уверенно. Его лицо приобрело здоровый румянец. Это было не просто исцеление легких, это было возвращение к жизни. Не откладывайте, уважаемые мои. Начните применять эти методы в комплексе. Вы увидите, как ваш организм, который, возможно, годами страдал, начнет оживать. Это не просто лечение, это перезагрузка вашей дыхательной системы. Но, как и у любого мощного метода, у этих техник есть свои ограничения и противопоказания. И очень важно знать о них,
чтобы не навредить себе. Об этом мы поговорим в следующем, очень важном сегменте. Оставайтесь со мной, чтобы узнать все нюансы и обезопасить себя. Мы с вами уже узнали о мощных методах Авиценны, о его бальзаме, ингаляциях и других техниках, которые помогают очистить легкие. Я видел, как эти знания меняют жизни людей, возвращая им возможность дышать полной грудью. Но, как я, ваш доктор, обязан подчеркнуть, даже самые эффективные и натуральные методы имеют свои ограничения. Мудрость Авиценны заключалась не только в умении лечить, но и в глубоком понимании, когда лечение может принести вред. Это не панацея от всего и не замена скорой помощи. Моя задача – дать вам не только знания, но и мудрую осторожность, чтобы вы использовали их себе во благо, а не во вред. Прежде всего запомните, если у вас острое состояние, эти методы не подходят. Если у вас высокая температура, выше 38,5 градусов, если вы чувствуете сильную одышку, боль в груди, которая сжимает легкие, если у вас внезапно появился кровянистый кашель, или если есть подозрение на пневмонию, плеврит, острый бронхит с сильной интоксикацией, немедленно обратитесь к врачу. Никакие травы и бальзамы не заменят экстренной медицинской помощи. Это критически важно. Авиценна, несмотря на все свои знания, всегда признавал, что есть состояния, требующие немедленного вмешательства. Он говорил, мудрый врач знает, когда помочь природе, а когда призвать на помощь силу. Это касается и маленьких детей до 6 лет, и беременных женщин. Их организмы слишком чувствительны, и эксперименты могут быть опасны. Прежде чем начать применять любой из этих методов, обязательно проведите тест на аллергию. Это очень просто, но невероятно важно. Возьмите небольшое количество бальзама или отвара, буквально 1 чайную ложку, и нанесите на внутреннюю сторону запястья или локтевого сгиба. Подождите 24 часа. Если на коже не появилось покраснение, зуда, сыпи или других неприятных ощущений, значит, вы можете использовать это средство. То же самое касается ингаляций. Сначала понюхайте эфирное масло издалека, затем капните каплю на платок и подышите 5 минут. Если нет головокружения, жжения в носу или горле, то можно приступать. Начинайте всегда с минимальной дозировки. Половины чайной ложки бальзама или трети стакана отвара и постепенно увеличивайте до рекомендованной, прислушиваясь к своему организму. Это как входить в холодную воду. Лучше делать это постепенно, чтобы тело привыкло. Какие тревожные сигналы должны заставить вас немедленно прекратить применение и обратиться к врачу? Если после начала приема бальзама или отвара у вас появляется сильная тошнота, рвота, диарея, кожная сыпь, сильный зуд, отек лица или горла, ощущение удушья – это признаки аллергической реакции. Немедленно прекратите прием. Если кашель становится резко хуже, мокрота приобретает неприятный гнилостный запах или становится грязно-зеленой, если появляется высокая температура. После нескольких дней применения это может быть признаком присоединения бактериальной инфекции, которая требует другого лечения. Помните историю Николая Ивановича, который сначала испугался усиления кашля? Это нормально, но если кашель становится болезненным, сухим, раздирающим, а облегчение не наступает, это повод для тревоги. Ваш организм всегда подскажет, что что-то идет не так. Особое внимание уделите взаимодействию с лекарствами. Если вы принимаете препараты для разжижения крови, например, варфарин, аспирин, средства от диабета, для снижения артериального давления или любые другие серьезные медикаменты, обязательно проконсультируйтесь со своим лечащим врачом перед началом применения методов Авиценны. Например, солодка, входящая в состав многих травяных сборов, может влиять на уровень калия в крови и взаимодействовать с сердечными препаратами. Лук и чеснок могут усиливать действие антикоагулянтов, что может привести к кровотечениям. Я всегда говорю своим пациентам, не стесняйтесь обсудить со своим врачом желание использовать дополнительные натуральные методы. Хороший врач всегда будет открыт к диалогу и поможет вам найти безопасное сочетание. Никогда не отменяйте назначенные врачом препараты самостоятельно. Если вы почувствуете улучшение, то только ваш лечащий врач может принять решение о снижении дозировки или отмене медикаментов. Это процесс, который должен проходить под контролем специалиста. Авиценна даже в те далекие времена вел подробные записи о своих пациентах. И я настоятельно рекомендую вам вести дневник самочувствия. Записывайте, когда и что вы принимали, в какой дозировке.
Отмечайте, как менялся ваш кашель, стал ли он продуктивнее, реже, легче, сколько мокроты отходило, какого она была цвета. Записывайте свои ощущения, улучшился ли сон, появилась ли энергия, ушла ли одышка. Это поможет вам понять, что работает, а что нет, и скорректировать подход. Не ждите мгновенных чудес. Натуральные методы работают мягко, но глубоко. Для полного очищения легких и закрепления результата может потребоваться от 2 недель до 2 месяцев, в зависимости от тяжести вашего состояния. Будьте терпеливы. Помните, что вы не просто лечитесь, вы восстанавливаете свой организм, возвращаете ему природную силу. Я помню случай с Марией Петровной, ей было 70 лет, и она страдала от тяжелой астмы, постоянно сидела на гормональных ингаляторах. Она пришла ко мне с огромным скепсисом, но и с надеждой. Я предложил ей начать с минимальных доз бальзама и ингаляций, строго контролируя ее реакцию. Она вела дневник, записывая каждое свое ощущение. Через неделю она отметила, что кашель стал мягче, а приступы удушья реже. Но она не бросила свои ингаляторы, она лишь сократила их использование под контролем своего пульмонолога. Через 2 месяца, благодаря ее дисциплине и нашей совместной работе, она смогла значительно снизить дозу гормонов, а ее легкие, которые раньше свистели и сжимались, теперь дышали свободнее и глубже. Это был триумф не только ее, но и мудрости Авиценны, примененной с умом и осторожностью. Итак, уважаемые мои, теперь вы знаете не только о силе древних методов, но и о том, как применять их безопасно и ответственно. Это ключ к вашему здоровью. Но чтобы этот ключ работал по-настоящему эффективно, нам нужно добавить еще несколько важных элементов. Это усиливающие методы и правильный образ жизни. Об этом в следующем сегменте. Не пропустите. Мы с вами уже прошли большой путь, освоили бальзам для легких, научились делать ингаляции и компрессы, узнали о важности травяных отваров. Но, как я, ваш доктор, всегда говорю, истинное исцеление – это не только лечение симптомов, это гармония всего организма. Авиценна был мастером холистического подхода. Он понимал, что тело – это единая система, и чтобы легкие дышали свободно, нужно позаботиться обо всем теле, о душе и даже о том, что мы едим. Это как хорошо настроенный музыкальный инструмент. Если одна струна расстроена, весь оркестр звучит фальшиво. Начнем с питания. Авиценна всегда говорил: «Ты есть то, что ты ешь». И для легких это особенно важно. Он рекомендовал согревающие продукты, которые помогают осушить легкие от холода и влажности, о которых мы говорили в самом начале. Это имбирь, его острый жгучий вкус прекрасно стимулирует кровообращение и разжижает мокроту. Куркума, ее золотистый цвет и теплый землистый аромат. Не только придают блюдам изысканность, но и являются мощным противовоспалительным средством. Острые специи, такие как черный перец, корица, гвоздика, конечно, в меру, чтобы не раздражать слизистые. Добавляйте их в супы, каши, мясные блюда. Свежие овощи и фрукты, богатые витамином С, это естественный щит для иммунитета. Особенно полезны цитрусовые, шиповник, квашеная капуста. Авиценна советовал избегать холодных и влажных продуктов, избытка молочных продуктов, особенно жирных, которые могут увеличивать образование слизи. Исключите тяжелую, жирную пищу, которая нагружает пищеварение и замедляет обмен веществ. Отдавайте предпочтение легким супам на овощном или нежирном курином бульоне, кашам из цельных круп, гречка, овсянка, рис. Нежирное мясо и рыба, приготовленные на пару или запеченные, будут идеальны. Ваш организм сам подскажет, что ему нужно. Попробуйте приготовить согревающий имбирный чай. Нарежьте тонкие ломтики свежего имбиря, залейте кипятком, добавьте дольку лимона и немного меда. Его жгучий согревающий вкус сразу же даст вам ощущение тепла изнутри. Но питание – это только часть картины. Авиценна учил, что движение – это жизнь, а дыхание – это основа всего. Он разработал специальные упражнения, которые помогают проветрить легкие, укрепить их и заставить работать на полную мощность. Это как генеральная уборка изнутри. Упражнения. Первое. Глубокий вдох животом. Сядьте или лягте удобно. Положите одну руку на грудь, другую на живот. Медленно вдыхайте через нос, стараясь, чтобы поднимался только живот, а грудь оставалась неподвижной. Вы почувствуете, как живот наполняется воздухом, а затем медленно выдыхайте через рот, втягивая живот. Делайте 5-10 повторений утром и вечером. Это упражнение активирует диафрагму, наш главный дыхательный мускул, и помогает воздуху достичь самых нижних отделов легких.
Упражнение 2. Дыхание с задержкой. Сделайте глубокий вдох через нос, задержите дыхание на 3-5 секунд, или сколько сможете без дискомфорта. Затем медленно выдохните через рот, сложив губы трубочкой. Повторите 5-7 раз. Это улучшает газообмен и тренирует легкие, делая их более выносливыми. Упражнение 3. Короткий выдох. Сделайте обычный вдох, а затем сделайте несколько коротких отрывистых выдохов через рот, как будто вы сдуваете свечу. Это помогает вытолкнуть застоявшуюся мокроту из нижних отделов легких. Авиценна также придавал огромное значение психоэмоциональному состоянию. Он понимал, что стресс, тревога, постоянные переживания – все это сжимает наши легкие, делает дыхание поверхностным, ослабляет иммунитет. Он учил, что спокойствие ума – это залог здорового тела. Когда вы испытываете стресс, ваши мышцы напрягаются, дыхание становится частым и поверхностным, словно вы постоянно находитесь в состоянии опасности. Это приводит к недостатку кислорода и накоплению углекислого газа, что еще больше ослабляет легкие. Для борьбы со стрессом Авиценна рекомендовал простые, но эффективные методы. Прогулки на свежем воздухе, особенно в парке или лесу, где воздух наполнен ароматами трав и хвои. Созерцание природы, прослушивание успокаивающей музыки, чтение вдохновляющих книг. А еще простая медитация. Сядьте удобно, закройте глаза и сосредоточьтесь на своем дыхании. Почувствуйте, как воздух входит и выходит из ваших легких. Представьте, как с каждым выдохом уходят все тревоги и негативные эмоции, а с каждым вдохом приходит чистая энергия. Делайте это 10-15 минут, каждый день. Это не просто расслабление, это перезагрузка вашей нервной системы, которая напрямую влияет на работу легких. Не забывайте и о режиме дня. Авиценна был убежден, что природа живет по циклам, и человек должен жить в гармонии с ними. Оптимальное время для приема бальзама – утро, когда организм просыпается, и вечер перед сном, чтобы он работал ночью. Ингаляции лучше делать вечером, чтобы пар успел размягчить мокроту, которая накопилась за день. Самое главное – это достаточный и качественный сон. Ложитесь спать до 10-11 часов вечера, когда организм начинает активно восстанавливаться. Спите в хорошо проветриваемой комнате, чтобы легкие получали свежий прохладный воздух. Это не просто поспать, это дать организму возможность восстановиться, укрепить иммунитет и починить все, что сломалось. Я помню одну свою пациентку, Елизавету Петровну, ей было 73 года. Она страдала не только от хронического бронхита, но и от постоянной тревоги, бессонницы. Ее кашель был сухим, надрывным, а лицо – изможденным. Она постоянно чувствовала себя усталой, разбитой. Мы начали с бальзама и ингаляций, но я также настоял на изменении ее образа жизни. Она начала гулять по часу каждый день в парке, слушать пение птиц, делала дыхательные упражнения, а на ночь пила теплый травяной чай. Она отказалась от жирной пищи, добавила в рацион больше овощей и фруктов. Сначала было тяжело. Она жаловалась на то, что ей не хватает времени, что она устает. Но я убедил ее, что это инвестиция в ее будущее. Через месяц ее кашель стал мягче. Она начала спать глубже и спокойнее. Через 3 месяца ее легкие, которые раньше свистели и хрипели, теперь дышали чисто и свободно. Она стала выглядеть моложе, ее глаза заблестели, а на лице появилась улыбка. Это была полная трансформация, не только физическая, но и духовная. Она снова начала ходить на танцы, общаться с подругами, чувствовать вкус жизни. Это не просто лечение, это перезагрузка вашей жизни. Применяя эти методы в комплексе, вы не только избавитесь от хронического кашля и одышки, но и почувствуете прилив энергии, улучшение сна, ясность ума. Вы снова сможете дышать полной грудью, как в молодости, наслаждаться каждым моментом жизни. Но как сохранить этот результат? Как сделать так, чтобы легкие оставались чистыми и крепкими на долгие годы? Об этом в заключительном сегменте. Не пропустите, это будет кульминация наших знаний. Итак, мы с вами прошли весь путь. От тревожного кашля, который не давал вам спать, до глубоких знаний великого Авиценны. Мы узнали, что легкие обладают удивительной способностью к самоочищению, о которой так старательно молчат. Мы приготовили бальзам для легких, освоили ингаляции и компрессы, поняли, как важно правильное питание, дыхательные упражнения и даже психоэмоциональное состояние. Мы говорили о противопоказаниях,
о важности мудрой осторожности. Все эти методы, о которых мы говорили в сегментах 4, 5, 6 и 7, это не разрозненные части. Это единая, мощная система, которая работает в гармонии с вашим телом. Это как собрать все кусочки мозаики, чтобы увидеть цельную прекрасную картину вашего здоровья. Помните, что частые простуды – это не просто слабый иммунитет, это сигнал, что в легких что-то не так, что там образовалось то самое болото, о котором говорил Авиценна. Регулярное очищение и укрепление легких по Авиценне поможет вам забыть о хроническом кашле, одышке и значительно снизит частоту простудных заболеваний. Представьте себя через месяц. Кашель стал редким, мокрота отходит легко, дыхание чистое и глубокое. Через полгода вы забудете, что такое постоянные простуды, ваша энергия вернется, вы сможете гулять, заниматься любимыми делами, не задыхаясь. А через год вы будете чувствовать себя обновленным, полным сил, словно заново родились. Ваше тело будет благодарить вас за эту заботу. Вы увидите, как улучшится цвет лица, как заблестят глаза, как выпрямится спина. Это не просто исцеление легких, это возвращение к полноценной радостной жизни. Я помню одну историю, которая поразила меня до глубины души. Это была история Марии Васильевны, 78 лет, которая пришла ко мне с тяжелейшим хроническим бронхитом, который мучил ее уже 20 лет. Она была измождена постоянным кашлем, который раздирал ее грудь. Она не могла спать, не могла гулять, не могла даже нормально разговаривать, ее голос был хриплым шепотом. Она потеряла всякую надежду. Мы начали с ней работать по всей системе Авиценны: бальзам, ингаляции, отвары, дыхательные упражнения, изменение питания, прогулки, даже простые медитации. Сначала она была очень скептична, ее глаза были тусклыми и полными отчаяния, но она была дисциплинированной. Через 2 недели она впервые за много лет смогла проспать всю ночь, не просыпаясь от приступов кашля. Ее сон стал глубоким, а утром она чувствовала себя отдохнувшей. Через месяц ее кашель стал мягким, мокрота отходила легко, и она смогла выйти на прогулку в парк, чего не делала годами. Ее глаза заблестели. Через полгода Мария Васильевна была неузнаваема. Она не только полностью избавилась от хронического кашля, но и нашла в себе силы заняться своим давним хобби – садоводством. Ее легкие дышали чисто, ее голос снова стал звонким, а на лице появилась улыбка. Она стала вдохновением для всех своих соседей, показывая, что возраст – это не приговор, а лишь число. Это была не просто победа над болезнью, это был триумф духа, возвращение к полноте жизни. Авиценна, этот великий мудрец, учил, что здоровье – это не отсутствие болезней, а гармония всех сил организма. Он понимал, что каждый человек несет ответственность за свое здоровье и что природа дала нам все необходимое для исцеления. Мы, к сожалению, часто забываем об этом, доверяя свое здоровье лишь таблеткам и аппаратам. Но истинная мудрость заключается в том, чтобы научиться слушать свой организм, понимать его сигналы и помогать ему восстанавливаться естественным путем. Это не просто медицинские знания, это философия жизни, философия самоуважения и гармонии с миром. Вы, кто досмотрел это видео до конца, уже стали частью этого древнего знания, этой традиции мудрости. Вы уже не просто зритель, вы хранитель ценных секретов. И теперь, когда вы вооружены этими знаниями, я призываю вас к действию. Не откладывайте свое здоровье на завтра. Начните применять эти методы уже сегодня. Приготовьте бальзам, сделайте первую ингаляцию, выполните дыхательные упражнения. Почувствуйте, как ваш организм начинает оживать. Поставьте лайк этому видео, если оно было для вас полезным, и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить другие важные секреты. Напишите в комментариях цифру 777, если вы готовы начать свой путь к чистому дыханию и новой жизни. Это будет наш с вами секретный код, знак того, что вы готовы к переменам. И, конечно, поделитесь этим видео с теми, кому оно может быть полезно. Возможно, именно ваша забота поможет кому-то из ваших близких обрести новое дыхание, новую жизнь. Давайте вместе создадим сообщество здоровых, мудрых и счастливых людей, которые дышат полной грудью. Ваше здоровье в ваших руках. И помните, вы заслуживаете дышать свободно.